Зеркальный. Закрываются порталы зеркальными шторками, один за другим. Я подхожу к бывшей открытой двери и не вижу больше ничего, кроме своего отражения в проеме. Там, где была возможность, теперь тонкая серебряная перегородка, амальгама. Серебро отгоняет всякую чистоту и нечистоту и неправду и не пускает ни туда, ни сюда. Я на свободе, где клубок возможностей превратился в маленького зеркального паучка, который играет своими зеркальными латами. Когда спокоен, его брюшко открывает себя, скукоживая латы почти до точек. Он доступен и открыт, но когда нервничает, чувствуя приближение опасности, то его зеркальные латы мгновенно вырастают и закрывают его брюшко, покрывают его сплошным зеркальным щитом, делая его невидимым для другого и недоступным для него. Я и мир остались прежними, только зеркальный паучок убежал вдаль вместе со всеми своими порталами. Зеркальный.